ефірі телеканалу Родана Бесіди про вічне» я вітаю наших глядачів. У нас в гостях у студії сьогодні протерей Олександр Горовенко. Тець Олександр, я вас вітаю. Здравствуйте. Ти Олександр, ми продовжуємо говорити про Роман Пушкіна, «Євген Нєгін і власне про образ самого Євгена, на чому ми сьогодні зупинимось. Остановимося на тому моменті, який буде називательним для нас, оскільки все, що ми обретаємо в житті, мати какую-то якусь конкретную пользу. И то, что может быть полезным для нас и назидательным, это состояние Онегина вообще как человека, как он себя чувствовал в плане эмоциональном, духовном, как он вот переживал свое состояние, что было для него главным. Мы знаем с Романа, что он был человеком небедным, Раздав долги, которые он унаследовал от отца, он в скором времени от того всем известного дяди получил наследие. То есть проблем с финансами у него не было. Проблем с внешностью, судя по роману, у него также не было. То есть он не был обделен ни умственно, ни физически, ни материально. То есть это был во всем как бы самодостаточный человек, который ни в чем не нуждался. И с противоположным полом у него было все нормально по меркам того времени. И с деньгами затруднений никаких не было. Но вот такой удивительный момент мы читаем дальше, что Пушкин пишет о нем. Но был ли счастлив мой... Евгений, свободный в цвете лучших лет. То есть это время молодости, время, когда человек должен, как казалось бы, всему радоваться. Ну, все. за 20 всего -навсего. Да. там между 20-25, mm -hmm. потому что ну, по тем временам в 30 уже себя считали стариками. Средний возраст был ниже Сейчас он повысился, несмотря даже на неблагополучные всякие факторы. Но, тем не менее, он находился в состоянии хандры или, как сказал Пушкин, в состоянии сплина. Но почему так? Вот, казалось бы, он ввел в жизнь, которая зараз сейчас может ну таким <клес> привабливым. Потому что он не работал, он ставал. Мечтам Найраніше опівдні, да? і в нього вільне життя. Тобто це театри, це обіди, за якими і вино, і Страсбурзький пиріг, і там всі такі найсмачніші речі, і знову ж таки бали, дівчата. Ну, для багатьох це ідеал життя. Ну, Скажімо, це приблизительно та жизнь, яку ведуть от всякі богемні спільноти, звезди. именующие себя таковыми, Там, класс людей, которых в обществе называют мажоры, вот, не бедные, дети небедных родителей. И, как мы видим, даже с нашей жизни эти люди часто не удовлетворены своей жизнью. Они э, употребляют наркотические средства для того, чтобы расслабиться, для того, чтобы ощутить что-то новое. Они пытаются всячески вот эту хандру и сплин как-то от себя убрать. Мы, вот простые люди, менее подвержены этому, хотя это у нас тоже есть и присутствует. У каждого из нас в жизни ну, бывает такой момент, когда в принципе ни в чем-то не нуждаешься. Все нормально. Там. И денег немножко есть, и никто не болен, и время свободное есть. И бывает так, что именно в это благое такое, на первый взгляд, время наступает вот эта хандра. Наступает этот сплин. Но у нас есть преимущество, то, что нам подобное время пропровождения, как у Онегина, доступно не часто, а, точнее сказать, очень редко оно более-менее доступно молодежи, которые, в принципе, сейчас ни в чем не нуждается. Ну, напевно, это век студентства, сучасного, если брать так, правда? Да, когда больше-менее люди на когда на занятия сходил, не сходил, работа есть, немає, мало кто работает. Да, приблизительно это время, хотя студент сейчас как бы не тот, что, который Раскольников, которые ну да. там были активными, там прочее, прочее. Студент сейчас не таков, но тем не менее это приблизительно это время, время исканий, время попыток, время больших ошибок, время кто не был юн, тот не был глуп. И это состояние, оно показывает человеку, что сам человек не может найти цели собственной жизни. Как пел, вот была песня у Шевчука: Свобода как много, как мало, ты нам показала, какого народа. То есть, если дать человеку свободу, свободу действий, свободу выбора. Потому что вот, учится человек в школе, он как бы связан более-менее. Тут учеба, тут уроки тут родители. А студенчество — это значит, время свободы, когда человек освобождается от постоянного контроля родительского и получает некую свободу в финансах. На тебе денег, потому что ты должен как-то жить. И вот в это время человек начинает видеть себя, какого он есть, какого он рода. Але разом з тим, свобода, одна із демократичних цінностей, яку зараз прагнуть усі досягти. Нас зараз звинуватить в тому, що ми не демократи, ми не хочемо свобод людям, свобода, в тому числі і таких, про які ми говоримо. Свобода нам буває різна. Свобода, яку зараз проповідують, це свобода, свобода толерантна, яка абсолютно ближнього. ближньому. Вот. Я свободен ровно до той поры, пока моя свобода не пересекается со свободой другого человека. То есть... Ну, я бы сегодня а в том, что сегодня сама такая свобода проповедуется. Ну, как бы, ты ко мне не лезь, и я к тебе не полезу. И что с тобой произойдет, мне совершенно одинаково. Но это как бы чуть-чуть уклонение от главной темы, что мы как бы разговариваем о том, что у онегина, как и у многих из нас не было цели в жизни. Вот Он плыл по течению, вот так принято. вот так, но ну он не дворянин, но так богатый человек он должен вот так вести себя, там, гулять за полночь, приезжать в 4 часа утра, просыпаться после обеда, есть лучшую еду, ни о чем не думать, кроме противоположного пола. И за этим всем Онегин, наделенный даром ума, он понимает, что в этом смысла нет, что это все пустота. Mm -hmm. Это то, о чем потом Пушкин будет сам писать о себе дар напрасный, дар, случайный жизнь, зачем ты мне дана, когда сам Пушкин не видит, зачем он живет, имея славу, имея деньги, имея талант огромный он не понимает, а что дальше. Это описано также в Гончарова в Обломах. Да. Он тоже живет, он говорит, вот деревья там распускаются, листочек на березе, он там зеленеет, растет, зеленеет, увядает, опадает, и все, и он пропадает. И зачем, а зачем он? Для красоти. Але разом з тим, ми бачимо, що навіть в той час частина не можна сказати, що увесь оцей прошарок суспільства, людей, які, ну, по суті, були багатими і їм не треба було забезпечувати своє існування, не всі вони жили таким життям. Ну, Хтось ходив на службу, хтось, будучи поміщиком, не просто лежав на дивані, як обломов, а. Спікувався про своє господарство. От, тобто, в принципі, людина могла знайти собі заняття і тоді, навіть будучи багатою і ну, нібито не потребуючи от таких зусиль. Чоловік, він так створений, що він не може жити без цілі. І ми часто вкладаємо свою цель. Робота це моя життя. Угу. Я не можу без музики. Я все вложила в своих детей. Ну, как бы стандартные угу. фразы, клише такие, что человек, он должен избрать себе цель, он не может жить без цели. Живя без цели, мы будем чувствовать то, что чувствовал Евгений Онегин. Но наша проблема, ее как бы надо определить, от чего бывает эта пустота внутри и какую же конечную цель необходимо выбрать, чтобы финал был положительный. Потому что работа, ну, рано или поздно она закончится. Или банкротством, или твоей неспособностью работать дальше. А вы просто пенсии? Да. Дети, часто дети, это наше разочарование. Как бы не в плохом смысле, что разочарование, а в том, что Бог нас смиряет. Ты, вот, ты создал себе идола, вот этот идол против тебя восстанет. Потому что Идолы человечества не всегда в конце пожирают своих жертвоприносителей. И для этого необходимо определить, от чего бывает вот такое состояние и к чему должен прийти человек, чтобы максимально его избежать. Потому что ну, не бывает так, что человек, вот даже если мы христиане говорим, что христианские ценности превыше всего, не бывает так, что человек избрал. Целью своей жизни служения Богу, и Он никогда не будет в состоянии хандры. Да. Mm -hmm. Это невозможно. Он неминуемо будет в этом состоянии. Для нас, например, самый яркий показатель этого Серафим Саровский он сказал о своем трехлетнем стоянии на камне, что это время время уныния приблизительно то, что у Онегина. Он сказал, это самая тяжелая борьба моей жизни была. Он говорит, было тяжелее, когда меня три мужика избивало, деревенских, когда терпел физическую страшную боль, ему было легче перенести, чем состояние уныния. Он перед, перед этим наплывом уныния ему предлагали в очередной раз возглавить один из монастырей. Стать Юмином монастыря, он отказался. То есть победил как бы тщеславие с этой стороны, сатана нападает с другой, на тебе уныние. И это показатель того, что христианин это не тот человек, который будет избавлен начисто от уныния, будет всегда радостный, будет всегда с американской улыбкой, говорит, все all right, все хорошо, все прекрасно, Ми лучше, наша цель лучшая і виша, ні, нічого подобного. Но християнин це тот, хто хоча б знає, чому і откуда це буває. Ну добре. Значить, <клес> якщо правильна мета не позбавляє людину від хандри, да? що, тоді? що тоді робити людині, і як від неї позбавитись? Причину треба определити. Перша причина, на мой скромний взгляд, я ее как бы не навязываю никому, я уверен, что среди наших зрителей найдутся те, которые могут добавить к моим причинам еще что-то более существенное, может быть даже первое это праздность, то о чем мы просим, чтобы нас избавил Бог великий пост, дух празднословия, праздности не дожми. Когда человек ничем не занят, он неминуемо будет согрешать. Кажут, одна солянка. Передивившись фильм про Анну Каренину, сказала, что это от нее самое, то, что трапилось, самое от праздности. Если бы она хотя бы город копала, тогда бы она под поезд не стрибнула. Это в советские времена, рассказывают, было Ну, таке. не знаю, я исповедовал много тех, кто огороды копают, я бы не сказала, там какая-то статистика более радостная, чем в тех, У кто інших. в офисе сидит. Грех, он распространен на всех. И с Анной Карениной надо знакомиться не по фильму, какой бы он шедевральным ни был, а по книге. Она совершенно иное показывает. Праздность это первое. Это то, это бич нашей молодежи. Это то, что съедает нашу молодежь. Я не, не с тех, кто говорит, что сейчас молодежь не та, раньше вот было лучше. Вот мы такими не были. Нет, потому что один из признаков старости это ворчание на молодежь. Нет, я за молодежь, я за вас. Кто там из молодых, может, один или два сидит у экрана. Они нормальные, такие же, как и мы были дураки в свое время. Совершают те же ошибки, даст бог, совершат и правильный выбор. И у них все нормально. Беда с нашей молодежью та, что... Мы взрослые не можем занять собственных детей. Uh -huh. Мы можем им купить компьютер, телевизор, провести интернет, а потом приходим в церковь, спрашиваем, батюшка, что мне делать, я не могу своего ребенка оторвать от компьютера. Говорю, зачем покупали? Чтобы учил английский язык. Ну, стандартная фраза всех людей. Зачем это тебе? Ну, для благих целей. В конце концов uh -huh. получается обратное. У нас сейчас как бы кризис в том, что молодежь не имеет нормальной физической нагрузки. Они имеют огромную, колоссальную нагрузку в плане умственной деятельности. Вот студент, который сейчас учится, угу. как по мне, он перегружен больше, чем студент, который учился 20 лет назад. Но это мое маленькое субъективное мнение. Даже не будем говорить о высших учебных заведениях школа. Когда мне говорят, что в третьем классе бывает шесть уроков, то я вспоминаю о своих трех, четырех. И я вижу, какие задания моя дочка, которая готовится к поступлению в школу, делает сейчас. Я вспоминаю, что я это делал во втором классе. И то для меня это было сложновато. То есть умственно дети наши заняты, перегружены даже больше, чем надо. Но физически ребенок не имеет возможности себя где-то проявить. Это спорт, это обычная работа. Это просто выйти погулять, оторваться от телевизора, от компьютера. Вот эта праздность, это Проблема нашого времени, ну але це і для дорослих теж актуально. Дорослі люди, скажімо, батьки цієї молоді, вони теж часто не мають можливості і на спорт, і на фізичну якусь роботу, тому що не у всіх є дачі, на яких треба там копати і саджати помідори. І люди теж не мають цього. А ще ж один із головних факторів собі говорю, не о лінь? Угу. Можу взяти кросівки, побігати по стадіону пару кругів. Что в этом плохого? Это прекрасно. Но мне лень. Очень лень. То есть, даже там, где есть возможность пойти, что-то сделать со своим телом, чтобы оно не было как у 50-летнего, мне это делать лень. Потому что как бы отвык, уже образ жизни не тот. То есть победить праздность по это как бы уже половина успеха. Если человек становится чем-то занятым и умственно и физически потому что невозможно все время только книги читать как и невозможно все время только штангу поднимать то есть вот это одна из причин хандры всего человечества вот сейчас психологи говорят о том что все человечество болеет депрессией как бы одно из слов, светского обозначения уныния. Бывает депрессия, которую можно победить травками, там, угу. лекарственными препаратами, но зачастую у нас депрессия другая, она от уныния. От того, что мы часто бываем свободны, часто бываем не заняты, часто праздны. Вторая причина, по которой мы э, несем вот эту беду в себе, и распространяем ее вокруг, это доступность всего. Вот. У Онегина было все. Ешь, пей. Как говорил богач из притчи, имеешь на многое годы, ешь, пей, веселись. Так и сейчас. Ученые, не ученые, а психологи говорят, что в процветающих странах, там, где люди менее заняты как бы продлением собственной жизни, как бы, как не умереть с голода? Угу. Там больше депрессии. Там больше уныния, там больше сплин, там больше хандра. Потому что где человек борется за то, чтобы не умереть с, голоду, и с голода или от жажды, там человек не имеет возможности думать о чем-то ином. Кроме Николай этого. Да. Пытается Он пытается выжить. Угу. Сейчас же Несмотря на все как бы, трудности современного существования, мы живем ну, во много десятков раз лучше, чем жили сто лет назад наши предки. Mm -hmm. То есть таких благ, какие имеем мы, хотя и мы ими недовольны, не имели раньше цари. Цари mm -hmm. не могли помышлять о том, что имеет сейчас простой человек. И вот эта доступность всего и естественно, неоцененность этого, она также рождает хандру, потому что мы имеем все, но его не ценим. Вот много ли из нас ценит возможность с утра подняться самому с постели или дойти своими ногами до работы, иметь эту работу, видеть своих детей, там, видеть друзей, обнять свою жену. Мы же этого все не ценим, потому что это доступно, это есть у всех. Это, это нормально, вот так принято у нас. И это одна из причин, по которых мы пребываем в этой хандре. Первая праздность, потому что свободны много. Вторая, это у нас все есть. В принципе, все есть. Нет лимузинов, нет мерседесов, но нет там, самых дорогих там телефонов и компьютеров. А Для, ну, життя все для есть. жизни даже больше. Потому mm -hmm. что вот посмотришь, вот, идешь мимо дома, видишь квартиры, окна. Вот уже по окнам можно определить mm -hmm. э, богатое семья, бедная, там, средняя. У кого металлопластиковые эти окна, как они правильно называют. Ну, вот евроокна mm -hmm. это как бы уже побогаче богачей У кого остались старые, это победнее. Но тем не менее в каждой семье ты видишь голубой огонек, телевизор есть. Mm -hmm. То есть это как бы не предмет, который без которого прожить невозможно, но он есть. То есть человек как бы с голода не умирает. Тот, кто может себе купить телевизор, он не голодает. Потому что, когда приоритет либо есть, либо смотреть телевизор, тогда выбирают покушать бы. И поэтому, определив вот эти две проблемы, и Пытаясь с ними бороться, мы сможем уменьшить процент Хворых на депрессию. хандры. Да. Это как бы первый момент. И второй момент к чему же мы должны стремиться. Ладно, это все поняли. Праздности поменьше. Э, оцени то, что у тебя есть, дорожи этим, э, не давай, скажем так, не балуй своих детей. Покупаем все, что они захотят по первому требованию дальше, к чему же стремиться? С этим как бы поборолись, что-то улучшили, что-то не получилось. Тут нам отвечает один из людей, которые известны всем, это Блаженный Августин. Кто читал его исповедь, эта книжка прекрасная, советую всем почитать исповедь Блаженного Августина. Она будет интересна не только верующему человеку, но и человеку, который просто интересно такое автобиографическое описание. Там Августин пишет о себе и о том же сплине, и хандре, и уныне, которые он переживал сам. Потому что был в этом состоянии и был очень долго. И будучи умнейшим человеком своего времени, он прекрасно это описал. Что он чувствовал, как он с этим боролся. И в конце он написал, что Метец ⁇ метется дух мой, и не может ни в чем найти себе насыщение, потому что ничто, кроме Бога, духовную часть нашу не может насытить. И говорит, что Метец ⁇ мой дух, пока не обратится к Богу, от которого вышел. И только в нем находит упокоение себе. Вот человек, если будет глубоко разбираться, он поймет, что к чему бы он в жизни не стремился, достигнув этого, он всегда скажет, и что? Что дальше? Хочу сделать ремонт, хочу купить холодильник, хочу купить машину, хочу съездить на море, хочу, чтобы у меня были дети, хочу выйти замуж, хочу работу, хочу повышение по работе, хочу признание моей работы ценной и полезной. После всего этого человек неминуемо рано или поздно скажет, и что дальше. Он этим всем не насытится, потому что центр, сердцевина души человеческой ⁇ это Дух. И он находит в себе насыщение только в Боге. Только там он может найти в себе покой. До тех пор нас будут радовать только кратковременные какие-то радости. Вот то, что пережил Евгений. Он потом уехал в деревню, он, но и там он не нашел как бы, покоя. Он говорит, что э, день я ходил садами, полями, на второй день мне это надоело. На следующий день он пошел в лес, пошел смотреть деревья, и через э, два дня ему это надоело. Он сказал, что и здесь я не могу найти себе покоя. Потім перебив поличку з книгами, але і дуже скоро, нашел, да. Да. Тобто, чим би ми не занимались в житті, конечная ціль — це Бог. І ми можемо цього не понимать, і ми можемо іскати всю життя чого то Ми можемо стремитися к чему-то і удивляться, почему же так. Я думаю, что у многих, может, не у многих, Людей бывало так, что ты хочешь что-то купить, какую-то вещь, она mm -hmm. тебе кажется очень необходимой. Купив ее, не отойдя от кассы, ты, ты начинаешь, ну, ну и что, ну купил, ну, ну вот она у меня в руках, что дальше? Вот это состояние, mm -hmm. когда человек от одного к другому, к третьему, четвертому, вот, вот это будет и, и будет мне счастье, вот это, и вот, вот я буду рад, вот сделаю ремонт, закончу ремонт, вот это я тогда успокоюсь. Делает это, достигает и не получается. Вот в этом беда как бы доступности всего. Вот как живут, почему вот элита нашего общества культурная, элита нашего общества почему она э, ищет себя в наркотике они имеют все им не к чему стремиться у них что дальше все достигли все перепробовал но остались наркотики это как бы это финиш дальше идет либо обращение к богу как бывает у многих ну мамонов тот же mm -hmm. рок все что с этим связано в плане греха э, перепробовал всю жизнь чуть не убили ножом и потом вращается к Богу либо находят там с перед дозировкой от наркотиков когда человек но ну, так и не нашел не дошел не, не понял куда надо обратиться в конце концов станет человек перед выбором либо жизнь с Богом либо смерть без Бога вот это как бы такой кратенький эпизод из описания Евгения, что он пережил, как он себя искал. Ну и дальше будем читать, в чем он себя нашел или не нашел, и к чему привело это его состояние. Я вам очень дякую за эту разговор. Наш час, на жаль, вышел, и мы будем говорить уже в следующей передаче. Ангела-хранителя.